Строчка за строчкой пишутся грустно. Плачет дождями октябрь за окном. Маленькой кухоньке запахом вкусно. Пахнут жаркое и борщ с пирогом. Радио тихо вещает погоду. Ветер гудит во дворе проходном. Слушаю я с пониманием природу. Ем бутерброд, запивая вином. Холодно очень в хрущевской квартире. И в батареях нету тепла. Все как погода, изменчиво в мире. Близится снег, а сирень расцвела. Запах жаркого меня обольщает. Хмель прогулялся в моей голове. Мысли с надеждой о добром мечтаю. Сердцу поверив, а не молве. Желтые листья плавают в лужах. Ветер, запутавшись, рвет провода. Кто-то, надеюсь, кому-нибудь нужен. Кто-то посмотрит кому-то в глаза.